Добрый день, уважаемые друзья! Давно не снимали ролик, не было возможности, мы все на карантине, наступили не самые интересные, может быть, времена. Сегодня я хотел поговорить о вентиляции. Почему это важно? По статистике 90% своего времени человек проводит в закрытых помещениях, а в наши дни, наверное, все 100%. И качество воздуха в доме – это очень важно. Давайте вкратце я вам расскажу о том, как обычно это происходит у нас в стране. Наверняка все думают, что вентиляция – это открытое окошко. Да, это классно, но если летом, а если зимой? Зимой-то вы максимум можете перед сном на пару минут открыть окошко, проветрили, стало прохладно, закрыли и легли спать. И за 8 часов мы выдыхаем весь кислород, выделяем углекислый газ, и к утру вы просыпаетесь немного, так скажем так, разбитые, да? Болит голова, чувствуется усталость, потому что нету вентиляции. Многие у нас думают, что открытое окно – это вентиляция, или они верят в то, что дом, который построен из каких-то материалов, он дышащий. Но дышащий – это не значит, что у вас воздух заходит и выходит в дом. Дышащий всегда пишется в кавычках. И в кавычках почему? Потому что речь идет о паропроницаемости, то есть влагообмен между домом и улицей. Есть еще вера в то, что есть определенные кондиционеры, которые охлаждают воздух, и есть функция подмешивания свежего воздуха. Но поверьте, есть такие кондиционеры, но они добавляют совсем немного, и этого недостаточно. Потому что в доме воздух должен подаваться постоянно, 24 часа в сутки, не тогда, когда у вас открытое окно. И вытяжка должна работать тоже 24 часа в сутки. Это не тот вентилятор, который громко жужжит у вас в туалете, когда вы в него заходите, и который вы выключаете, выходя. Вентиляция – это нечто более серьезное. Когда у вас происходит воздухообмен, я скажу так, основные критерии. У вас воздух должен меняться не менее 3 раз в сутки. То есть, как это можно посчитать? Вы берете и считаете общую кубатуру воздуха в доме, и у вас этот воздух должен меняться каждые 8 часов. Либо есть второй параметр, не менее 30 кубических метров в час на одного взрослого человека. И теперь подумайте, как часто вы открываете окно, или как постоянно работает у вас кондиционер, чтобы менять воздух постоянно 24 часа в сутки. Не всегда, поверьте. И для этого нужно ставить систему вентиляции. Так что такое вентиляция? Вентиляция – это когда вы выбрасываете из дома плохой воздух, а загоняете свежий. И хотел бы немного рассказать о плохом воздухе. Плохой воздух состоит из 3 вещей. Первое – это влага. Когда ее много, это проблема. И это основная причина плесени. Второй признак плохого воздуха – это метаболизм. По-простому говоря, углекислый газ, который выдыхает каждый человек. И третье – это летучие органические вещества. Это то, что выделяет ваш ламинат, ваша мебель, столешня, гипсокартон. Потому что во всех этих материалах используются смолы, клей. И они состоят из многих химических веществ. И их тоже надо убирать. Первый признак плохого воздуха, как я сказал, это влага. Давайте немного поподробнее. Семья из 4 человек в сутки выделяет до 16 литров влаги. И часть этой влаги, она лишняя. Это влага, когда мы потеем, дышим, когда мы варим еду, купаемся, сушим белье. Вот оттуда образуется влага. Ее нужно убирать. Если ее не убрать, ее становится больше, чем 60%, то возникает хорошие условия для плесени. Но чтобы появилась плесень, нужны 3 условия. Это влага. Второе – это повышенное содержание углекислого газа. И третье – температура. Температура, при которой плесень начинает появляться. И если она у вас появилась, то она проявляется чуть-чуть по-другому. То есть мы ее можем не заметить. Она может находиться за шкафом, за вашей мебелью. Она может покрыть оконный проем. Мы ее, да, можем ее помыть, но мы не убираем причину, мы убираем только последствия. И оттирать ее тряпками, губками, белизной, хлоркой не получится. Пока вы не уберете причину, она будет появляться. И задумайтесь, почему, возможно, вы не можете вылечиться
Вы кашляете неделю, месяц, два, пьете разные лекарства, но не помогает. А причина банальна – плесень. Вы дышите порами плесени, и все, вот вам болезнь обеспечена. Когда влажности недостаточно, то есть ее меньше 40%, и это тоже очень плохо, потому что при таких условиях возникают аллергии, пылевые клещи. Ну, вы видите на таблице, что происходит в этот момент с человеком. И наиболее оптимальная для жизни влажность – это от 40 до 60%. Поэтому за этим важно следить. Второй признак плохого воздуха – это метаболизм. Это повышенное содержание углекислого газа. Если вы посмотрите на эту таблицу, то в этой таблице там видно, при каком содержании углекислого газа снижается работоспособность. Третий признак – это летучие органические вещества. Если вы посмотрите на этот датчик, в котором отслеживаются такие параметры, как температура, влажность, содержание летучих органических веществ, загрязнений и СО2. И эти параметры необходимо учитывать при проектировании вашей вентиляции, ее работоспособности и эффективности. Так как тема вентиляции довольно обширная, мы не хотели снимать длинные ролики и разбили его на два. Поэтому первый ролик будет у нас об основах вентиляции, а о видах вентиляции мы поговорим в следующий раз. До новых встреч, пока!